Ранкова студія телеканалу Скіфія продовжує свою роботу на календарі 21 вересня. Натхненного початку тижня вам бажає «Скіфія» і робить для цього усе можливе. Підбирає цікавих гостей. І саме такий гість уже в нашій студії. Давайте знайомитись. Микола Шумбасов, інструктор з туризму, керівник клубу Робінзон міста Цірюпинська. Микола Івановичу, доброго ранку. Добре утра, добро утро, дорогі друзі. Микола Ванча. А чи правда, що осінь найкраща пора для подорожей? Вы знаете, времена года любые прекрасные. И осень, и зима, и лето, и весна. Главное любить это время года. Поэтому, когда ты любишь любое время года, тебе всегда при этом путешествовать. Миколай Иванович, 26 вересня, с нагоды дня туризма, вы проводите пешеходный марафон 42 километра по Олешкевских песках и лесах. жить нам про его программу. Куда заплановано идти, за какой час? Ну, сначала я хотел бы подарить нашим друзьям, которые смотрят эту передачу, такое стихотворение. Сквозь сеть алмазную зазеленел восток. Вдаль, по земле таинственной и строгой, Лучатся тысячи тропинок и дорог. О, если б нам пройти через мир одной дорогой, Все видеть, все понять, все знать, все пережить, Все формы и цветы вобрать себя глазами, Пройти по всей земле горящими ступнями, Все воспринять и снова воплотить. Для того, чтобы ходить в путешествие, нужно быть романтиком и не бояться трудностей. Вот говорят, в нашей жизни нет места подвигу. Подвиг всегда есть. Подвиг над собой. Один из девизов нашего туристского марафона «Нет победителя сильнее того, кто победил себя». И вот этот, этот марафон – это как раз возможность людям увидеть красоту нашей Херсонщины, нашего края. Мы идем по национальному парку Олешковским пескам. Это возможность проверить свою прочность и силу, силу тела и силу духа. Сможешь ли ты пройти вот эти простые 42 километра? Когда я говорю людям «Пошлите с нами», и называя цифру 42 километра, первая сразу же реакция, нет, я столько не пройду, я не смогу. 42 километра это много. Но на самом деле любой человек, нормальный здоровый человек, который, конечно, не болеет, значит, доступно ему пройти эти километры. Тем более, когда ты идешь эти километры не по городу, по горячему асфальту среди машин, а ты идешь по божественной природе в лесу видишь красивые пейзажи, озера, дышишь свежим воздухом. Это все наполняет тебя здоровьем и энергией. Эти 42 километра – это дорога к бессмертию. Потому что еще древние греки сказали, хочешь быть здоровым, сильным и красивым, ходи пешком и бегай. Поэтому, а время, проведенное с друзьями в туристском походе, в марафоне, вообще срок жизни не засчитывается. Это продление нашей жизни. Поэтому я всех призываю, друзья, двигайтесь, двигайтесь, ходите, особенно на природе, путешествуйте. И преодолевайте себя, умейте быть сильнее своей лени, слабости и трусости, будьте героями. Микола Іванович, ви розкажіть нам, будь ласка, 42 кілометри це дійсно таке навантаження, яке лякає як Херсонців, але воно буде рівномірно розділятися. У вас будуть і обіди, і перепочинки. Розкажіть нам, будь ласка, про програму, як буде взагалі Ми... цей день побудовано. Дякую за Ви знаєте, у нас немає ні победителі, ні побеждених. У нас є тільки одне – дружба, уваження друг другу, єдина команда. Ми йдемо всі разом, нікуди не спеша. Чоловік ходить. По дорогам, вот в городе вы идете, со средней скоростью 5 км в час пройдет и ребенок, и пенсионер. Любой человек пройдет с такой скоростью. Вот мы идем 5 км в час, не спеша, потихоньку. У нас есть остановки даже для фотосессии обязательно, потому что одно из главных красот этого мира – это созерцание красоты. И вот видеть красоту, впускать ее в себя – это очень важный момент. Поэтому мы не будем сильно спешить. Если будет красивый пейзаж, красивое дерево, или увидим лесу, которая будет перебегать дорогу, мы, конечно, остановимся, сфотографируем. Поэтому никто никуда не спешит. Через каждый час будет 10 минут отдыха. Когда мы придем к обеду, у нас будет такой момент истины. Половина марафона, 21 километр. Вот кто почувствует в себе силу, уверенность, тот пойдет дальше и пройдет 42 километра. А для тех, кто устал, натер мозоли или ну, нетренированное тело уже отказывает, он может уехать домой выйти на трассу и сесть на автобус и поехать домой. Ну а мы уже пройдем дальше. И вот это уже не первый марафон. Наш клуб уже пять лет подряд проводит марафоны. У нас проходили эти марафоны и дети, которым 13 лет. И пенсионеры, которым уже за 60. И женщины, которые ну, на вид слабые, а на самом деле очень сильно. Была у нас Юля такая с Херсона, девушка, женщина. Вот она с детства инвалид с ограниченным зрением. Она в жизни не проходила больше пяти километров. Но она сказала, я Пройду туристський пішохідний марафон. І ви знаєте, вона пройшла. А здорові бувають мужики, і не проходять і кажуть, та я не пройду. Просто много п'ють пиво. Треба менше пить пиво і більше займатися спортом. І, мабуть, бути впевненим в собі, не мати якийсь внутрішній такий таку, таку опору внутрішню для того, щоб. Ну, характер. На ней можно... О, правильно, характер. вы сказали, его характер. Да, туристы больше. Человека... Человека я вообще ценю больше в человеке не его тело и не его физические данные, значит, красивые, там, накачанные мышцы, бицепсы, а ценю его характер и силу воли. Человек даже бывает, я часто хожу в горы, поднимаюсь на большую вершину, Эльбрус и другие вершины. И вот на вид человек слабый, ну, не накачанный, нет у него таких мышц, но он идет и идет, он терпит, преодолевая себя. Терпение. вытрывались Да, терпение – это как раз вот черта характера человеческого, умение преодолеть себя. Это дается не сразу, это надо себе воспитывать, как и все остальное в жизни. Миколай Иванович, это интересно, что есть такая думка, возможности человека физические, безмежные. Вот чи траплялись на вашем жизненном шляху такие случаи, когда действительно эта думка подтверждалась? В 2013 году мы заходили на высшую гору Европы, гора Эльбрус, 5642 метра. Вы знаете, мы встаем в час ночи, практически ночь бессонная, потому что волнение, все переживают, зайду ли я, не зайду, какая будет погода. Выходим в 2 часа ночи, и вот представьте себе, 10-11 часов мы идем вверх на гору, на самую высокую вершину Европы, 5642 метра, и мы идем шаг за шагом, делаешь 5-10 шагов, отдыхаешь. И у тебя нет силы, у тебя бьется сердце. Ну, думаешь, уже все. Но тебя заставляет идти вперед твоя цель, твоя мечта. Очень сильная мотивация человеком преодолеть себя. Вот есть у меня, у меня очень много друзей. И вот один друг, Олег Ярыш, он обморозил, ну, замерзали у него ноги на 4900 метров. Он говорит, я уже не могу, надо остановиться. Мы остановились, ветер, холод, мороз, минус 15, ночь, звезды. Он снял ботинки, начал растирать ноги. Мы ему помогали, говорю, Олег, ну, может быть, ты вернешься назад? Останешься, а то обморозишь ноги, и будет очень плохо. Он сказал, нет, я пойду. Он оделся и опять пошел. Вот в этом и заключается сила духа человека, когда ему тяжело и больно. И вроде он ну, уже не может, но он не сдается, идет вперед. Но вот это один из маленьких случаев, в которые... Ну, якщо привезти, я буду багато розказувати. Володі, те, що все ж таки можливості людини, вони безмежні. Все залежить, в першу чергу, від нашого внутрішнього настрою і Конечно. внутрішньої впевненості в тому, що ти все ж зможеш. Микола Іванович, ви турист і мандрівник. Ви вважаєте це професією чи захопленням? Для вас це що? Це образ життя. Ви знаєте, у кожного людина є влечення. Всі люди, всі люди люблять путешествувати. Оля, ви вот, любите путешествувати? А ви знаєте, от ви сказали, Таку фразу, що мандрівник це романтик, правильно? Да. А мені кажеться, зда... мені здається, що я все ж таки за своїм внутрішнім складом я прагматик. І тому, мабуть, подорожі це та річ, яка... яка далека від мене. Або скажу не так, не вона далека від мене, а я далека від неї. Ви знаєте, чоловіку сьогодні познавати міри себе. Как бы вы ни говорили, но все равно в осенне что-то новое и неизведанное. Вам всегда хочется ехать в путешествие, увидеть новый мир, познакомиться с новыми людьми. Это закон нашей жизни. Но дело в том, что люди разделяются по уровню своего, ну естественно, уровня подготовки физической, развития, мировоззрения. И вот есть категория людей, которых я называю романчиками. Это люди, которым свойственно активный отдых, экстремальный туризм. Вот наш клуб и я занимаюсь всю жизнь активным туризмом, экстремальным туризмом. То есть мы не спим на турбазах, на белых постелях, значит, мы не кушаем в столовых, значит, мы, у нас нет горячего душа, ничего. Мы путешествуем в гармонии с природой. Мы сидим возле костра, спим в палатке, в спальнике, сами готовим себе кашу, суп. Но 24 часа, проведенные на природе, поверьте мне, дорогие друзья, это огромная энергия. Энергия, которая начинает тебя переполнять, и ты начинаешь любить этот мир, любить людей. Ты начинаешь ценить все, что вокруг тебя. Ценить свой дом, ценить свою белую кровать просто, когда ты приезжаешь домой. И вот наш умение ценить простые вещи и как раз ввязчным. и дает вот этот туризм. Ну, а романтики понятно, конечно, очень много прагматиков людей, но все равно и прагматики путешествуют, только они путешествуют в Париж, в Лондон или в Киев, живут в отелях. Вот, это, короче, вы, может быть, зараз немножко э, нам пояснили разницу между туризмом? І по подорожам по між туристом і людиною і мандрівником. Тобто турист це та людина, яка хоче комфорту, хоче зручності, вона хоче щось побачити, але їй треба готель, їй треба відповідні умови. А мандрівник це людина більше така, яка аскетична, так, яка не боїться так. трудностей, не боїться і яка, труднощів. Ці трудності радують його. Тобто Ці трудності не відталкивають, не пугають його наоборот. Тобто, Умица в родникової воді. Значит, это отлично, прекрасно, или посидеть возле костра возле огня. Да все это всем это прекрасно. Представляете, огонь, какая энергия. Ты сидишь целый вечер возле костра. Мы все ночь сидели возле костра, пели песни, читали стихи, смотрели на звезды. Разве не это счастье? Поэтому я хотел бы подарить нашим друзьям, которые смотрят передачу, такие стихи, и спеть песню. Что нам нужно для счастья? Рюкзак, да палатка. Пара синих истоптанных временем кет и старушка-штормовка с надежной заплаткой. На костре разогретый нехитрый обед. Что нам нужно для счастья? Таежные дали, свет костра над рекой, убежавшая в дальний распадок дорога, и нескошенный лук с изумрудной травой. Что нам нужно для счастья? Наверное, немного. Чтоб костер под гитару трещал до утра, чтобы нас у костра обязательно ждали, крепким чаем поили и желали добра. Вот в этом заключается и простое туристское счастье ну я сейчас я хочу подарить песню один куплетик одной из самых знаменитых песен Юрия Кукина. А я еду за туманом. Понимаешь, это странно, очень странно, но такой уж я законченный чудак. Я гоняюсь за туманом, за туманом, и с собой мне не справиться никак. Люди сосланы делами, Люди едут за деньгами, Убегая от обиты, от тоски. А я еду, а я еду за туманом, За мечтами и за запахом тайги. А я еду, а я еду за туманом, За мечтами и за запахом тайги. Понимаешь, это просто, Оля, очень просто Для того, кто хоть однажды уходил Оля, ты представь, что это остро, очень остро Горы, солнце, песни, пихты и дожди И пусть полным-полно набиты в путь дорогу чемоданы Память груз, невозвращенные долги А я еду, а я еду за туманом За мечтами і за запахом тайги. А я еду, а я еду за туманом. За мечтами і за запахом тайги. Дякую вам за чудову пісню. Я впевнена, що нашим телеглядачам вона сподобалась так сильно, як і мені. І я все ж таки, от знаєте, слухала і думала про те, що от вміти бути щасливим тут. и відчувати это счастье в тот момент, когда ты живешь, а не планировать что и не гоняться за чем-то таким далеким, эм, это, может быть, и есть человеческое счастье, которое, которое Это искусство, это самовоспитание, это мировоззрение. Как мало нам для счастья нужно? Уединение в тиши, святой огонь, святая дружба. Вот светлый праздник для души. Как мало нам для счастья нужно, чтобы в палатку, как в кровать, нам кофе утреннего кружку могли когда-нибудь подать как мало нам для счастья нужно. Лишь понимание друзей, их незримое участие в судьбе издерганной твоей. Для счастья нужно так немного, хотя бы на миг, хотя бы раз, чтоб потрясло, чтоб помотало, а после приютило нас. Как мало нам для счастья нужно. В дороге чувствует душой тепло друзей. Улыбку Бога, любая трудная дорога, тогда покажется простой. Как мало нам для счастья нужно – не воровать, не предавать. И кофе утреннего кружку в холодный спальник подавать. Нам в городах бывает душно, да вроде кажется всего, как мало нам для счастья нужно, как много нужно для того. А чтоб мало требовать для счастья, на зло дождям или ветрам, друзей, незримое участие и кружку кофе по утрам. Вот как мало нужно для счастья человека. Я думаю, что сейчас из с чашками кавой, и обож чаю сидят много наших телеглядачів, и мы им побажаем просто счастья и, конечно, надежных друзей поруч. Микола Иванович, скажите, пожалуйста, сколько лет вы уже занимаетесь туризмом? Ну вот, как я сказал, что туризм – это образ жизни, путешествия. Вот 44 года. С 71 года я очень благодарен своим наставникам, учителям, мне встретились люди на моем жизненном пути, которые сформировали меня как личность, мое мировоззрение, мое увлечение, мое видение жизни. И вот благодаря таким людям, это простые учителя, которые работают в школе, учитель географии, учитель математики, учитель биологии. Вот они были туристами, сами любили природу, и ходили в путешествия. И нас, детей, водили с собой. И вот благодаря им я люблю туризм. И вот 44 года я уже хожу в путешествия, в походы. И чем дальше, тем больше мне хочется. Говорят, что учитель — это не та людина, которая может а та, которая может своим внутренним чувством пробудить в ученике жагу. И вот я вижу, что у вас эту жагу когда-то смогли пробудить. Вы знаете, личный пример. Когда люди своим личным примером показывают, как надо жить в этом мире, что их увлечение — это основа их жизни, тогда ты за ними идешь, они лидеры. Они для тебя открывают новый мир. Вот я тоже стараюсь для своих друзей, для своих туристов, кто занимается в клубе, открыть новый мир, мир природы, мир путешествий, потому что он прекрасен. В наших серых буднях нам всегда не хватает праздника, не хватает добра, любви, энергии, позитивной, хорошей. Вот когда ты идешь с друзьями в путешествие, в природу, ты как раз все это черпаешь. И мир становится намного лучше, интереснее, и ты становишься счастливым человеком. Микола Иванович, я вижу, что у нас есть телеглядач, который хочет вам задать вопрос. Доброго ранку. Да. Доброе утро. Вы знаете, это не столько вопрос, как восхищение люди, которые дарят с утра столько нам радости. Я просто скажу, я извиняюсь, я скажу просто Николай, потому что я тоже душой такой творческий человек. Да спасибо вам, здоровья вам и всем тем, которые рядом с вами поддерживают. Олечка, спасибо за передачу. Я просто, я не знаю, это действительно какие-то крылья. Я так давно уже не звоню, потому что есть работа, и с утра не всегда ты дома. Спасибо вам огромное, и дай Бог вам процветание. И, конечно, мы будем равняться на вас, Николай. Ваше спасибо. Решение. Спасибо большое. Дякуємо ми за такі приємні слова зранку, ранку, Микола Івановичу, це ваша заслуга. Ви дійсно змогли нашим телеглядачам от подарувати це тепло, радість і любов зі своєї душі. Ну а ми продовжуємо говорити про туризм, про те, які найцікавіші досягнення у вас в житті були, от які ви вважаєте найвизначнішими для себе. От де побували, що настільки запам'яталося? Ну, ви знаєте, Бог дав і люди, дали мне возможность увидеть этот мир. И я был в очень многих местах. Я прошел, э, э, ну, я рожден в Советском Союзе, я очень люблю Украину. И когда был Советский Союз, я прошел от Мурманска до Курильских островов. Байкал, Ураль, Сибирь, Саяны. Сейчас я хожу по нашей любимой родине Украины, Карпаты, Крым. И восхищаюсь красотой природы и красотой человеческой души. Вы знаете, в этим летом мы ходили с друзьями в Сванетию. Сванетия – это высокогорный район Грузии. Мы ходили с друзьями в Карпаты. И всегда встречали на нашем пути доброжелательных людей. То есть люди, когда ты видят тебя, что ты идешь с рюкзаком, тебе трудно, они всегда предложат тебе помощь, всегда предложат тебе хлеб, особенно в горах. Вы знаете, а красота природы везде бесподобная. Наш земной шар, если вот кто любит землю, и он рассматривает нашу землю как свой родной дом, а не только ценит я имею в виду свою квартиру или свой дом, а за забором хоть трава не расти, выбрасывает мусор. И когда он любит весь мир, весь дом, значит, этот мир тоже его начинает любить. И люди, когда ты относишься с уважением, с добром к людям, они тоже тебе дарят уважение и добро. Потому что жизнь бумеранг. К тому ведется, что отдаете, то и вернется. Друзья, то, что посеешь, то и пожнешь. Ложью пробьется же ваша ложь. Каждый поступок имеет значение. Только прощая, получишь прощение. Вы отдаете и вам отдают, вы предаете и вас предают, вы уважаете вас уважают. Жизнь бумеранг, все и всем по заслугам. Черные мысли вернуться недугом, светлые мысли божественным светом. Если не думал, подумай об этом. Так что мир нам дарит и земля не только красоту природы, но еще я очень ценю в людях красоту человеческой души. Мы идем двумя дорогами по жизни. Одна дорога внешняя, которая Проходим километры, сотни, тысячи, работаем. А вторая, самая главная дорога, друзья, это дорога внутри нас. Это духовная дорога, это духовный твой рост. Вот идя по этой дороге, мы преодолеваем свой гнев мягкостью, зло добром, жадно щедростью, ложь правдой, ненависть любовью, трусость смелостью. И вот очень важный момент, вот эти путешествия наши как раз учат стать настоящим духовным человеком. Вот я даже к Богу пришел от красоты человеческой души, от красоты природы. Это очень важный момент. Именно чувствовать красоту, созерцать и встречаться с интересными людьми, которые меняют тебя, которые меняют твое мировоззрение и несут тебе любовь и добро. А да? ведь необходима людям и свитывать, иди свит, повести тебе взаимностью. А все взаимно. Вот как в этом стихотворении, которое я прочитал. Жизнь бумеранг. Микола Івановича, туризм це спосіб життя, От це певний спосіб життя. Який це спосіб життя? От ми говорили, що і тіло повинно бути загортованим, і дух повинен бути загортованим. Якщо людина початківець, вона тільки хоче починати туристичні походи. З чого їй треба починати? Перше, що я скажу, встаньте пораненше на полчаса раніше, як ви встаєте, зробіть утру гімнастику, Облейтесь холодною водою. поблагодаріть людей і Бога за це прекрасне. Настройтесь на день с радостью, с позитивом. А потом поставьте перед собой маленькие цели. Что вы хотите в этой жизни добиться, что хотите изменить, как изменить себя, что хотите увидеть. Вот я, например, сегодня к вам на передаче сделал утреннюю гимнастику, приехал на велосипеде из Сирупинска. Потому что для меня движение – это жизнь. Я не могу без движения. Я зарядился энергией движения. Утро, солнце вставало и светила солнечная дорожка на Днепре. Птицы поют. Такая красота. То есть Нужно начинать день с радости, с позитива, ну и, конечно, многому учиться. Если вы хотите путешествовать, если вы хотите покорить какую-то вершину, пройти сотни километров по Карпатам, или даже вот пройти марафон, занимайтесь, друзья, спортом. Хотя бы три раза в неделю, там, четыре раза в неделю ходите в тренажерный зал, но лучше бегать, потому что бег – это основа всех видов спорта. Бег, движение, в парке. Я думаю, что каждый может купить себе кроссовки, Значит, спортивно костюмы выйти в парке побегать, заняться гимнастикой. Через 30 минут бега, друзья, у вас начнет вырабатываться, вырабатываться гормон эндофрин. а это гормон радости. радости так. Да. И вы будете просто от того, что побегаете, вы будете радостным человеком. А выходные обязательно, вот мы так и живем, и я так живу, а выходные мы обязательно проводим на природе. Походы выходного дня. Вот 19-20 числа мы ездили в Никольское на скалы. У нас прекрасно есть места на Херсонщине. На берегу, на берегу реки прекрасная скала, и дети, и взрослые учили скалолазанию, лазить по скалам, преодолевать свой страх. Мы сидели возле костра, пели песни возле речки, и смотрели на эту удивительную золотую осень. А выходной, потом в свой отпуск, планируйте интересное путешествие. Не тратьте деньги зря. Не тратьте деньги на новые вещи, которые, может быть, вам не нужны. Особенно на свои вредные привычки, курение, алкоголь. А возьмите, откладывайте денежку на свое путешествие, на свою мечту. И исполните свою мечту, увидите новый край, встретитесь с новыми людьми, что-то интересное для себя познаете. Вот в этом и заключается интерес жизни. Но, ну, конечно, это только одна часть интереса нашей жизни. Но тоже нужно, вот эти вещи, они наполняют, поэтому обязательно Треба їх робити. І ще давайте нагадаємо іще ще раз, що 26 вересня у нас буде піший марафон по Олешківським піскам, і усі охочі можуть до нього звичайно приєднатися. Микола Іванович, на жаль, часу у нас вже немає. Яка б не була приємна наша розмова, але її вже час завершувати. І я впевнена, що із чудовими віршами і гітарою, і чудовими піснями, ви до нас до студії ще завітаєте. Я вас обов'язково запросю. Ну що ж, я нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні ми зустрічали ранок у компанії романтика, мандрівника інструктора з туризму Миколи Шумбасова. Я вам дякую, що ви знайшли час і завітали до нас на ранкову програму і поділилися з нами своїм натхненням любов'ю до життя і любов'ю до людей. За це вам велике дякую.